Здравствуйте, друзья! Сегодня хочу поделиться с вами рецептом роллера от кашля. Я очень люблю роллеры, это очень удобно. У вас уже есть базовое масло, у вас уже есть масла, которые помогают с какой-то проблемой. Удобно взять с собой, удобно взять в поездку, где бы вы не были. Все уже для вас готово, только наносите на проблемное место и все. Сегодня я хочу вам показать, как я делаю свою любимую смесь для роллера, смесь от кашля. Первое масло, которое я туда добавляю, это эвкалиптус. Я добавляю буквально 5 капель эвкалипта. После этого я добавляю 3 капли ладана. И 3 капельки лимона. Лимон сегодня у нас выходит желе. Раз, два, три, даже 4. Вот. И смотрите, сколько у нас примерно получилось масла. Так как я делаю этот роллер для детей, соответственно, я беру столько капель. Если бы я делала для себя, я бы увеличила капли в 2 раза. Но так как я буду наносить его на ребенку, которому 7 лет, поэтому я делаю такой состав. Добавляем базовое масло. Я беру наше любимое doTERRA кокосовое масло. Немножко мимо. Заполняем нашу бутылочку до конца. Так вот. Закрываем. Закрываем. Сейчас немножко испачкалось. Я его протру немножечко. Вот. Я уже напечатала для себя вот такие вот наклеечки для разных роллеров. Вот. Сейчас я беру наклейку под названием кашель. Каф на английском. Здесь же у меня написан состав. Эвкалиптус, frankincense и лимон. По-английски или по-русски эвкалиптус, ладан и лимон. Наклеиваем нашу красивую наклеечку. Вот и готов роллер. На праздники можно такой подарить. Или когда кто-то у вас заболел из родных, можно сделать такой подарок. Но мы с вами будем делать разные роллеры, поэтому я буду давать вам разные идеи. Вот этот у меня всегда есть с собой в спальне. Если ребенок кашляет перед сном, обязательно наношу ему на грудку, растираю. Вот, и повторяем каждые несколько часов. Спасибо за внимание. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайк, задавайте вопросы.